Всем привет, сейчас сыграем в метель. Все главы пройдем. Буду все пытаться делать на быстром темпе, чтобы... Нужно выбираться отсюда. Ну, вы можете делать это не в быстром темпе, это не обязательно. Мнение. Вообще реально не обязательно быстро. Нет, нет. Что это за шум? Больше нельзя тут оставлять. Открываем быстрее, забираем. Можно. Нужно поскорее вернуться в клетку. Вы смотрите свой пароль, я объясню, как его посмотреть, но пока что даю свой. Все. И выключаем. Заходим в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Рассказываю, как посмотреть свой код. У вас он будет почти всегда, наверное, одинаковый. Вот. Север, юг, запад, восток. Тут будет у нас север. Тут... А, нет. Тут будет юг. Тут запад, а тут восток. И вы вводите все цифры вот так по очереди. И у вас все получается. Открываем дверь. Дальше смотрим расположение. Не могу проверять всегда. Вот у меня тут шпилька лежит. Так. Давайте тогда откроем. Сразу же принимаем. Тут есть неплохо. Так, что еще, однако? Получается, вот так. Твою же мать! Какого черта? Получается. Да быстрее ложись ты. Я не успею. Вроде успел. Да, успел. Ничего не оставил? Нет, вроде. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что это за шум? Хорошо. Так, все, продолжаем. Что ты мне принес, козел? О, спасибо. Открыть дверь. Быстрее, ну открывайся. Ну не открывай. Ничего нет. Все, сейчас начинаем конечную часть. Вот так. Просто лифт у вас не пойдет, потому что нет питания, нужно выключить, получается. Черт! Что это за шум? Специально ставьте засов. Либо он поймет то, что вас нет. Вам обязательно вот это. И я вам покажу, кстати, как... Давай, быстрее! Не прям просто. Я покажу, как зайти туда. Живо открывай дверь.
давайте черт возьми! первую цифру. Там сразу цифры, потом будут, потом вы идете на следующий. И там короче. За 5 минут, но нормально. Сегодня у подруги была вечеринка. Что это такое? Извините, мне быстро. Много гостей. Все, быстренько заходим. Отрабатываем. Так. Нужно поскорее найти выход. Ничего нет, значит она будет тут. Работаем. Если у вас нет компа, идем к компу. Твою же. Что за шум? Это можно что-то. Надеюсь, он ничего не заметит. О, ломит. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Нет, нам это не надо. Это нам, честно, не надо. Вообще. От этого смысла. Так, погоди-ка. Вот, смотрим, тут пароль 672. Он открывает Здесь дверь. кто-то был? Я оставляю. Ну, я бы забыл бы его еще раз. Вроде все на месте. Так. Все, 672. Заходим. Ой. Ага, 672. Открыть. Забираем ручку. Обязательно выключаем свет. Ну, это еще тоже, вы, надеюсь, вы помните. 100% помните. Опачки, а что это такое? Рыбка. Я рыбку собирал, но я их не буду собирать. Вот запоминаем, что здесь правильно, и на него не наступить, потому что будет воду. Проклятие. Он вас поймает. Что за шум? Я сразу же так. Ой. На секретную концовку будет в следующих видео. Как сделать секретную концовку. Короче, будет следующий выпуск. Очень рада. Я, конечно, сделаю. Если увижу активность по метели. Я, возможно, узнаю, как эту рыбака получит маску. Так, погоди-ка. У меня вроде все нормально. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. It's a Все, он вышел. На данный момент у нас есть много чего. Вот это лучше не открывать. Я чуть в камень наступил. Да. Это не надо, наверное. Посмотрим. Напряжение получается 24. Еще это еще нет. Что надо посмотреть? Наверное, вот это. Ту-ту-ту. Напряжение. Рыбка. Ведерко. Я хожу. На солнышке я хожу.
кто-то там шумит. Подожди, а для чего ты это? Слушайте, я забыла, для чего вот эти. Только на 24 вольта. Вроде бы нет питания. Подожди, а так, куда предохранитель? Ну, попозже. Нет. Что за шум? Давай быстренько все штопорим. Охранитель поставим, я успею. Вот я не помню, он это оставляет, прилетай. Я не помню. Он не оставлял. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Я сам еще и отдвинул. Ну, вообще кайф. Ну, самое тупое, что можно было сделать. Реально, самое тупое, что можно было сделать. Вась, слушай. Нога. Что за черт? Реально, пипец. Ну, как я... Супчик. Вась. Кто это там шумит? Вот Ключи, Валерку пусть идет. Ключи у меня в сумке. кто На работе. это? Он закрылся, сам заживал. Так, погоди-ка. Ну ты почему так долго ходишь, боже мой? Здесь кто-то был? Очень быстренько. Ну, вроде все на месте. Видимо, ЛД мы будем в следующей серии проходить. Потому что этот козел долго ходит. Открываем. Да и что тебя козел за ногу укусил? Кто это там шумит? Вроде бы так. Нет, 24 вольт не так. Так? Сейчас. Да. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Все. Попала! Что? Она будет сходить домой Хорошо. надо зайти на почту в сумке. Да понял. А потом пойти до бабы, забрать Русю и закрыть дом. Запоролось. Боже мой. Как я так все мог запороть? Нужно поскорее найти выход. Смотрите. Потом вы что делаете? Вы этим 248 вот сюда расправляете. У вас будет код.
Смотрите, кого потом должен будет ставить сейф. Вы его код установите как? Компрессором сюда вызываете. Вот, компрессором. Берете его, ну, чтобы не было ничего такого, только чтобы свет был выключен. Он зашел, нормально ремонтирует. И вы потом раз закрыли он щеколду, пошли, все ввели, забрали карточку, вот, выбежали через там гермодверь, вы на ФБК там нажимаете, откроете. И вы выбегаете. Просто я... Как же так можно было заполнить? Очень рано прям. Я хотела побыстрее закончить. Ладно, ну, надеюсь, всем было понятно. Все... О, боже, посмотри, что сверху. FPS. Снимаю. Ладно. Всем удачи, чтобы вы прошли метель. И пока.